В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко и президент Российской Федерации Владимир Путин по телефону обсудили важность обеспечения устойчивого режима прекращения огня на востоке Украины. Путин подтвердил готовность России содействовать мирному регулированию кризиса. Также глава государства обсудили тему экономического сотрудничества и договорились продолжить работу по решению вопросов, возникших в контексте заключения Украины соглашения об ассоциации с Евросоюзом. Как сообщает СНБО, в течение дня ситуация в зоне АТО остается стабильной. Боевики укрепляют свои позиции, стороны в целом придерживаются режима прекращения огня. Это первый относительно спокойный день на Востоке, отметили в СНБО. Однако в первой половине дня боевики обстреляли Макеевку и Васильевку Донецкой области. Наиболее опасная обстановка остается в районах Донецкого аэропорта, населенных пунктов Дебальцево, Северодонецк, Фащевка и Авдеевка. 89 раз террористы обстреляли позиции сил АТО с начала объявления перемирия. В результате пять военнослужащих погибли и 33 ранены. Российская Федерация продолжает активно сосредотачивать вооруженные силы на границе с Украиной во время на оккупированном Крыму, сообщил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. 7 сентября зафиксировано 172 единицы гусеничной техники, 30 БТР и 200 грузовиков на трассе Ростов-на-Дону-Новоазовск. А в районе населенного пункта Куйбышева развернуто подразделение ПВО для контроля за воздушным пространством Луганской и Донецкой областей. Военная прокуратура открыла уголовное производство по факту гибели и захвата в плен украинских бойцов в Иловайском котле, сообщил спикер СНБО Андрей Лысенко. И сейчас проводят досудебное следствие касательно халатного отношения к службе, что повлекло существенный вред и тяжелые последствия, совершенные в условиях военного положения или боевой обстановки. Напомню, в конце августа в Иловайске несколько сотен бойцов сил АТО попали в окружение российских военных. Руководство Минобороны заявило о намеренном засекречивании всей информации относительно ситуации в Иловайске, обещав обнародовать ее позже. Следователи изучают, как планировались и проводились эти операции. Назначена военно-тактическая экспертиза, которая даст ответ относительно правомерности принятия решений командным составом сил АТО и степени их ответственности. В Мариуполе и населенных пунктах Новоазовского и Тельмановского районов с 10 сентября вводится особый режим контроля за перемещением транспорта. Об этом сообщает пресс-служба Гурсовета Мариуполя. Въезд в город из всех направлений с 20.00 до 6.00 будет разрешен лишь лицам с мариупольской пропиской. Выезд в это время суток будет полностью запрещен. Также ограничено передвижение колонн автомобилей, инженерной и крупногабаритной техники, подъезд и подход к позициям сил АТО, в Фото и видеосъемка военных объектов. Подписание протокола в Минске 5 сентября не означает легитимизации террористических организаций ЛНР и ДНР, сообщил директор Департамента информационной политики МИД Украины Евгений Перебенис. И напомнил, что Россия является непосредственной стороной подписантом достигнутых договоренностей. Это возлагает на нее прямую ответственность за соблюдение Минского протокола. Первоочередной целью подписанного документа является неотложное прекращение кровопролития и создание условий для урегулирования ситуации на Донбассе. Дальнейшие усилия трехсторонней контактной группы будут направлены на восстановление контроля над границей, вывод российских войск и военной техники, а также боевиков из Украины. И кроме того, важно снять препятствия для доступа к гуманитарной помощи в восточные регионы. Пограничникам подарили мобильный пункт пропуска. Ранее компания, решившаяся на благотворительный жест, уже поставила по контракту Государственной пограничной службе четыре таких машины. Современный комплекс оборудован по последнему слову техники и позволяет моментально развернуть полноценный контроль за пересечением границы на любом участке. Подробнее расскажет Александр Пантелеймонов. Мобильный пункт пропуска практически ничем не отличается от стационарного. Схема та же подходишь, предъявляешь служащему документы, их проверяют. Если все в порядке, можно пересекать границу. Спасибо. Четыре таких пункта уже несколько месяцев работают в полевых условиях. Преимущественно их используют на юге Украины, поскольку все больше людей выезжает из Крыма. При этом в сложившейся ситуации не всегда удается наладить пропуск граждан через стационарные пункты. Зарекомендовали себя хорошо. В условиях той обстановки, которая сейчас сложилась, они успешно сейчас используются на границе Херсонской области и Автономной республики Крым. Республики Крым. Казалось бы, проверять документы и пропускать через границу ничего сложного. На самом деле каждого человека нужно тщательно проверить. Это особенно актуально в условиях, когда в стране неспокойно. На границе с Крымом через такие пункты уже попытались пересечь границу несколько десятков подозрительных граждан. Они не учли, что мобильный пункт связан с центральной базой данных. Соответственно, нежелательных туристов быстро вычислили и задержали. Комплекс довольно складный, а Комплекс достаточно сложный, ведь там присутствуют средства телекоммуникации, системы питания, автономный генератор. Все это оборудовано таким образом, чтобы автомобиль был безопасным, чтобы информация быстро поступала из центра и обеспечивалось быстрое обслуживание пассажиров та швидку обробку пассажиров Для обеспечения полноценной работы пограничникам нужно около 30 таких машин. Этот мобильный пункт пропуска приступит к несению службы уже в ближайшие дни. Скорее всего, его отправят в Херсонскую область на подмогу тем четырем, что уже работают на этом участке границы. Александр Пантелеймонов, Андрей Никонов, БТБ. Президент Украины Петр Порошенко наградил орденами и медалями 229 участников АТО, в том числе и посмертно. О соответствующем указе он написал на своей странице в Facebook. Глава государства отметил, что награды даны за личное мужество и героизм, проявленные в защите государственного суверенитета и территориальной целостности Украины. Жестко и консолидированно изолировать преступный путинский режим, дабы предотвратить реанимацию Третьего рейха. С таким призывом украинская интеллигенция обратилась к мировому сообществу. Перманентные уступки Запада к Кремлю только усиливают его агрессивность. Полностью разрушенная и лишенная шансов Украина – это победа Путина и крах европейской культуры и ценностей. Поэтому мир решительно должен дать агрессору достойный отпор. Призываем международных лидеров и мировую общественность пересмотреть свою предыдущую политику по поводу российско-украинского конфликта и осознать, что главным источником войны и агрессии является политический режим Путина. Всеобъемлющая и жестокая изоляция этого преступного режима – главнейшее задание, которое необходимо осуществить – уберечь человечество от повторения трагедии Второй мировой войны. Боинг-777, рухнувший в Донецкой области, был поврежден объектами извне. Таковы факты предварительного отчета о причинах падения самолета, опубликованного на сайте Совета Безопасности Нидерландов. Боинг распался в воздухе в результате повреждений, вызванных большим количеством высокоэнергетических объектов, которые проникли в самолет снаружи, говорится в отчете. Нет никаких подтверждений, что лайнер упал из-за технической неисправности или действия экипажа. Отчет основывается на информации, полученной из черных яблок ящиков, переговоров диспетчеров, спутниковых снимков и фотографий с места падения. Тем временем Малайзия направила на Донбасс еще две группы экспертов для дорасследования обстоятельств трагедии. Правительство Украины и западные страны имеют убедительное доказательство того, что в самолет выстрелили террористы из установки БУК. Россия же, как всегда, отрицает поставки оружия боевикам. Предварительные результаты доклада Совета безопасности Нидерландов касательно обстоятельств крушения авиалайнера объективны, уверен вице-премьер-министр Украины Владимир Гроссман. И также он отметил необходимость направления на место крушения малазийского самолета повторной миссии экспертов совместно с ОБСЕ для продолжения поиска остатков тел и частей самолета. Могу сказать, что на сегодняшний день те предварительные выводы, которые сделаны, группой расследования международной, я подчеркиваю, они для нас не являются какой-то неожиданностью. Мы считаем их объективными доклад о крушении малазийского Боинга совпадает с позицией Соединенных Штатов Америки. Об этом заявила представитель Госдепартамента США Мари Харф. Политик предположила, что этот доклад подчеркивает вопросы, на которые Россия должна дать ответы. Напомню, ранее власти США заявляли, что по их данным, малазийский авиалайнер был сбит ракетой, запущенной с территории, контролируемой сепаратистами на востоке Украины. И Соединенные Штаты готовят новые меры по углублению и расширению возможных санкций против финансового, энергетического и оборонного секторов экономики России. Об этом заявила представитель Госдепартамента США Мари Харф. Она добавила, что Вашингтон находится в тесной координации с Европейским Союзом. И в данный момент администрация Барака Обамы завершает подготовку новых санкций против России и примет решение о их введении в зависимости от хода урегулирования ситуации на Донбассе. Рим готов предоставить Украине военную помощь. О таком намерении сообщила министр иностранных дел Италии Федерика Магьерини. По ее словам, соответствующий вопрос должен быть представлен для обсуждения в парламенте. Касаясь темы санкций, итальянский политик заявил, что страны-члены Евросоюза приняли решение отложить официальную публикацию нового пакета ограничений для России, чтобы способствовать дальнейшей реализации соглашения о прекращении огня в Украине. Напомню, накануне ЕС принял новый пакет экономических санкций против России, однако отложил введение их в действие. В частности, против введения санкций выступили Финляндия и Италия. В Национальном банке работают над созданием института маркетмейкеров. В этом регулятору помогает специальная миссия МВФ. Эксперты считают, новый институт поможет радикально реформировать валютный рынок и минимизировать риски валютных колебаний. Больше об этом расскажет Роман Кофтун. На валютном рынке вскоре появится институт маркетмейкеров. Национальный банк отберет 15 крупнейших банков, которые будут удерживать котировки валют в узком диапазоне. К работе над созданием маркетмейкеров привлекли специальную миссию Международного валютного фонда. Поэтому сейчас специально приехала миссия, которую лично я вызвала в главе с Георгиевым которые еще раз обсуждают с нами эту идею, более еще технический ассистент, который к нам приезжает, потому что все равно они хотят утвердить, они хотят понять, почему мы это делаем. Пока же на рынке объемы торгов остаются незначительными и даже небольшой перекос между спросом и предложением может существенно отражаться на скачках курса. Механизм маркетмейкеров может существенно сгладить эти колебания. Объем рынка он ну, реально смешной. Да? И сумма в 10-20 миллионов может реально курс загнать как в одну в другую сторону. Поэтому Национальный банк должен иметь инструменты и раскрывать все карты, на мой взгляд, не обязательно. Намного важнее, чтобы был результат. Намного важнее, чтобы эти все перекосы, которые происходят, их было как можно меньше. На снижение объемов торгов повлияли несколько факторов. Во-первых, безусловно, сказывается ситуация на Востоке. Падение промышленного производства привело к снижению экспортных поступлений, а пик сельскохозяйственных продаж еще не наступил. У нас остановилось, как Сахимы в Донецке, Потому что у нас остановилась, да нет, сталь. Потому что у нас Метинвест с заводом Ильича производит на 50% меньше продукции, потому что не может, к сожалению, до сих пор подвести коксующиеся угли себе да, из-за того, что инфраструктура развалена. Снижение объемов торгов банкиры также связывают с введением налога в пенсионный фонд, который уплачивается с 1 апреля в размере полпроцента. Финансисты предлагают его либо отменить, либо перенести на конечного покупателя. Он покупает валюту. Покупаешь валюту, заплати 1%. Но банк, который торгует между собой, если он начинает каждый банк по цепочке добавлять эти полпроцента, вот мы имеем раскачку рынка только на этом. Для увеличения предложения на рынке Национальный банк уже ввел обязательную стопроцентную продажу валютной выручки. Впрочем, некоторые экспортеры умудряются найти схемы, как ее припрятать или придержать. Председатель НБУ Валерия Гонтарева считает, Украине необходим закон о трансферном ценообразовании. Тогда валютная выручка не будет прятаться на заграничных счетах. Вот как я вам скажу, прячется валютная выручка, чтобы вы все поняли. Мы можем искать ее здесь, в банках, но найти мы ее можем только на Швейцарии царских трейдеров, потому что не приняв закон о трансферном ценообразовании, сюда валюту не заводят. Когда ее хотят спрятать валютную выручку, ее в страну не заводят, потому что в стране ее найдет очень такой пыльный национальный банк, который дуже прискипливо чая контракты. Впрочем, валютное поступление в страну в ближайшее время увеличится после начала сезонных продаж сельскохозяйственной продукции украинскими аграриями. Пик экспорта еще не наступил, но в НБУ призывают быть бдительными. Россия воюет с Украиной не только на востоке но и на информационном фронте поэтому важно помнить валютная паника лучшее оружие агрессора роман кофтун Даниэль городецкий михаил чаркин бтб на внеочередные выборы в Верховную Раду правительство выделило 957 миллионов 792 тысячи гривен. Министерство финансов поручено осуществить данные расходы за счет средств резервного фонда государственного бюджета и направить их в ЦИК. Напомню, внеочередные парламентские выборы назначены на 26 октября. Первая леди страны Марина Порошенко посетила Харьковский областной центр социально-психологической реабилитации детей. В нем находятся и малыши от трех лет, и 18-летние подростки, оказавшиеся в сложных жизненных обстоятельствах или оставшиеся без родной семьи. Марина Порошенко пообщалась с администрацией и воспитанниками, а также передала центру мощный бойлер и сладости для детей. Ребята встречали первую леди праздничным концертом. Я переполнена переповнена положительными эмоциями после увиденного. Я увидела любовь в глазах этих детей, любовь к своим родным, к своим друзьям, к учителям, которые заботятся о них. До Украины и к Украине, любить которую учат их в этом заведении. И мы тоже приобщились своей частью любви к этому заведению. Мы подарили им подарок, чтобы их сердца согревались этой любовью и теплом на будущее. Цього закладу мы подарували им подарунок, чтобы их сердца зігрівалися цією любовью и теплом на майбутнє. Ці дітки эти детки, они нуждаются в любви, нуждаются в нашей доброте, теплоте. Настроены мы на возвращение наших детей к семье или к семейным формам воспитания. И это вся информация к этому часу и в завершении анонс ожидаемых событий 10 сентября. До встречи. Премьер-министр Украины Арсений Яценюк соберет глав ведомств на заседание Кабинета министров. Как украинцам пережить зиму? Готовность страны к отопительному сезону за круглым столом обсудят эксперты энергетического сектора. Основные результаты и договоренности саммита НАТО в Эльсе проанализируют украинские и зарубежные дипломаты и эксперты.